Удача уже стучит в ваш дом. Вы встретили это видео не просто так. Здесь важное послание. Давайте же посмотрим, какая удача стучит в ваш дом, в вашу жизнь. Сейчас мы все быстренько узнаем. Так, смотрите, сейчас я узнаю. Так, первая карта у нас вышла змея. Так как в окружении очень хорошие карты, то у кого, девочки, была соперница или недоброжелатели, вот, вы можете не бояться, они как бы никаким образом вам не мешают. А удача в чем состоит? В вашу жизнь входит действительно удача. Карта лилии, лилии чистая карта, светлая карта счастья и радости. Карта рыбы, деньги. Деньги в вашей жизни прирастают, деньги, материальные блага, какие-то другие доходы там или просто любовь, благополучие. Мужчина, смотрите, кому-то тут идет мужчина по карте, тут и может в дороге вы это познакомитесь, было уже такое, вы к нему поедете, он к вам поедет, приедет, либо в путешествиях где-то встретитесь, либо это просто показывает новый человек в вашей жизни, либо к вам едет человек, да, вот, для чего? Для создания семьи, смотрите, карта аисты у нас это и создание семьи, и в то же время и переезд, перелет. Какой расклад? Это третий расклад подряд на разных колодах. Мужчина будет вашим покровителем, защитником, надежным плечом. Возможно, даже раз карта аисты, то и мужем. И вокруг него, смотрите, какие карты. И медведь, и полнолуние. Здесь будет и любовь, и счастье. У кого-то проиграются даже рождение детей, создание семьи по аисту, да, и рождение деточек. А мужчина вам по судьбе идет. Вот вы вышли. Давайте сделаем такой оберег. Смотрите, женщина, мужчина, что мы еще возьмем, и карта аист, да, семейное гнездо. Пишите, да будет так, чтобы расклад сбылся.